Осень похожа на любовь. Палитра красок. Когда она уходит, остается лишь палитра масок. Когда Творец разочаровывается в созданном, он начинает заново. С каждым штрихом рождается новый мир. Мир, в котором нет места боли. Мир, где не бывает разлук. Там всегда встретятся два человека, слышен их сердце, стук. Женя, как твои творческие успехи? Ты уже отдохнул? Хотя чего тебе отдыхать? Ты и так ничего не делаешь. Может, ты и права. Хотя, знаешь, было время, когда мое безделье тебя так не раздражало. Только терпения уже не хватает. Нас не надо! Расслабься. Смотри, это же один из последних теплых дней. Давай им просто насладимся. У меня сотни дел, а мы зря теряем время. Но здесь так хорошо. Можно лежать, наблюдать. Да лучше дома телевизор посмотрим. Телевизор. Если ты заметила, за последние 3 года я телевизор вообще не смотрю. Тем более там такого не покажут. Смотри. Как ты думаешь, они познакомятся?
Не знаю. Хотя парень вряд ли свое упустит. Жаль. Жаль, если упустит. Ну, хоть вы скажите. Что? Ну, правда же хорошие фотографии. Девушка, а почему вы не хотите взглянуть? Очень профессиональные снимки. Хорошо, если вам нравится. Жаль, но из-за солнца ничего не видно. А тут недалеко есть кафе, там можно скрыться от него. Решайтесь, вы не пожалеете. Идите, идите. Ну ладно. А, ты это видел? Вот это да. Они же в обнимку ушли. Они ведь даже не познакомились. Слушай, пойдем-ка и мы кофейку попьем. Добрый день. Вы что-нибудь желаете? Нам два эспрессо, пожалуйста. Пожалуйста. А вам? Шот текилы? С лаймом. Хорошо. Смотри, смотри, они уже целуются. Угу. Ничего себе. Ваш кофе. Спасибо. Спасибо. Девушка, а вы текилы не желаете? Да, желаю. Вот так люди и влюбляются. Угу. Влюбляются, женятся. Да. Только потом начинаются семейные хлопоты, заботы, быт. И куда эта любовь улетает? Никуда она не улетает. Она в нас. Только мы должны ее беречь и не отпускать. Они все продолжают. Как можно так долго целоваться? Уже недолго. Ой, извините. Пожалуйста, извините нас. Не подумайте ничего такого. Мы 2 года как вместе. И уже 2 года подряд мы приходим именно в этот парк, в наше любимое место, чтобы... устроить этот спектакль, как тогда. Он меня фотографировал и просил прохожих каких-то, чтобы они уговорили посмотреть его снимки. Я сначала не соглашалась, хотя он мне сразу понравился. До свидания. До свидания. Какие же они все-таки счастливые. Живут себе, радуются. Такие же счастливцы. Как и мы. Когда она уходит, остается лишь палитра масок. Женя, отдай шарик девочке и извинись. Извини, вот твой шарик. Спасибо.
это вам. Спасибо. В мире, где много боли, в мире, где много разлук, встретились два человека, слышен их сердце, стук. Thank you.